Добрый вечер, слава Господу. У нас сегодня праздник и, может быть, уже кто-то в церквях его отмечал, но мы вместе точно сегодня будем об этом говорить и вспоминать. И знаете, мы недавно вот собирались на эту церковную раду в каком-то одном из наших собраний, говорили, что как-то будет. Ну, практически недопустимо праздновать, если у нас страна переживает такой. Ну, нехороший период, да, сложный период, период войны. И я задавался вопросом, как же праздновать, если, если мы воюем. И сложно очень радоваться чему-то, если вокруг печаль. Но есть одно место в Писании, я хочу с вами напомнить его себе и прочитать, чтобы мы с вами подумали вот о чем, чтобы наша надежда не исчезала, и нам не так было больно смотреть на реальность. Написано это в 125-м псалме. «Сеявшие со слезами будут пожинать с радостью, с плачем несущие семена возвратиться с радостью, неся снопы свои». Вы знаете, это очень подходит, очень актуально к тому положению, в котором мы с вами сегодня находимся. Потому что период для Украины, для нашей страны, ну, крайне тяжелый. Я знаю, что многие из вас старше меня, и вы помните 90-е, кризис 90-х, экономический кризис, тогда было сложно жить. Я не знаю, или это соизмеримо с тем, что происходит сейчас, потому что есть внешняя агрессия какая-то. И в принципе у нас физически сил не хватает для того, чтобы эту проблему как-то решить, поэтому у нас остается, по сути, только упование на Бога. Но когда мы каждый день смотрим на то, что все плохо, все тяжело, у нас может эта надежда как-то таять по чуть-чуть. Но для того, чтобы мы оставались сильны, для того, чтобы мы такие достигли этой победы, для того, чтобы у нас был великий плод, который бы мы потом с радостью принимали от Бога, нам необходимо помнить вот эту одну простую вещь. Достигать плоды всегда сложнее, чем вкушать. Но сладость плода, она зависит во многом от того, как он был добыт. Поэтому я понимаю, что сегодня мы слышим массу историй, даже нас, наш наш казанец сегодня уже столкнулся с гибелью наших жителей. И мы знаем, были одни похорные, вторые там, а, много пострадавших от от этой войны, от этой агрессии. Но мы с вами должны простую одну вещь помнить, что если мы сегодня сеем с вами со слезами, то пожинать мы будем обязательно с радостью. Поэтому давайте не унывать, давайте сеять, даже если нам сложно, и верить в то, что пожинать мы будем с радостью, и это время, оно недалеко от нас. Аминь. Давайте помолимся об этом. Иисус, мы благодарны Тебе, Боже, за это время. Мы благодарим Господь, что мы можем вместе слышать Твое пение, и мы благодарим Тебя друг за друга, за наш город, благодарим Тебя. И мы как бы это тяжело ни было, Бог, мы благодарим Тебя за этот период, который нам сегодня приходится переживать. Мы знаем, что в этом испытании Ты формируешь нас как нацию, как народ. И мы благодарим Тебя, Господь, за то, что сегодня, Господь, наше осознание того, кто мы есть, оно меняется, Боже. Спасибо, Боже, что в такие минуты, в тяжелые минуты, минуты печали и горести, Бог, Ты позволяешь нам обращаться к Тебе, Ты позволяешь нам не забывать о Твоей милости, о Твоей благости, Бог, и просить у Тебя помощи, Бог. И сегодня в этой молитве, Бог, мы просим Тебя о том, чтобы Ты подарил нашей стране мир, Бог. Мы знаем, что мы сами, как люди, ни наша армия, ни весь наш народ в принципе не в состоянии противостоять насколько сильному врагу Божьему. Но мы знаем, что мы сильны Тобой, и мы знаем, что все в Твоих руках, и Ты правду выведешь на свет. Поэтому мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, Бог, благослови Украину миром, разреши этот конфликт и даруй каждому из нас увидеть Бог, Украину в мире Божьем. Также мы просим Тебя, благослови наши сердца, наш разум, Господь, учи нас, Боже, всегда держаться Твоей надежды, веры в Тебя, Божий, и служить Тебе, Господь. Благослови нас, Боже, и в этом дне, Господь, будь с нами во имя Иисуса Христа. Аминь.